Вы же сами понимаете, что такими методами Россию, Путина не победить. Это раз. И удивляет тот факт, что мы все требуем от Запада, от Европы санкций, продления санкций и так далее. Но в то же время Украина и маразм какой-то, продолжает торговать, включая комплектующими к оружию. Вот это вообще волосы дымят, как Украина может э, торговать с врагом своим, реальным врагом, еще и комплектующими Я молчу даже за элементарные вещи, там, как перекрытие границ, що робиться і ми, ми ніколи не переможемо. Правильно, я слідкую за цим постійно. Так і є. Горить вогнем у небі чорне сонце. Стають сильніші воїни чим раз. Знамена ввись. До бою, добровольці, здобути до славу. Це найкращий час. Ми прийшли, говорити сьогодні опасні. Ми прийшли говорити о чоловіки, який діти. Показал, как можно любить Бердянск, как можно ее любить. Мы прежде всего защищаем человека, женщину, офицера и патриота. По-казахскому, -по хотя бы, я так и повернулся, чтобы показать э, жителям Бердянска. Выходят люди, и действительно мы очень переживаем за нашу страну, за нашу надежду.